Привет! Это Анатолий Акапроцефаль с подкастом «Вокруг Средиземья». Встречайте 14-й выпуск. Мы продолжаем читать «Хоббита». Сегодня у нас 11 глава, которая называется «На приступочке». В этом эпизоде мы увидим взломщика за работой умственной, дверь работы гномов, невидимую, и дрозда, выполняющего свою функцию пророческую. Мы закончили наш прошлый подкаст на ноте всеобщего воодушевления. Все, начиная от городских жителей до гномов, уверены, что золото вот-вот рекой потечет с горы, а дракон, если еще и жив, то скоро сам умрет от стыда за свое плохое поведение. Однако, когда провожатые гномов перевозят все их товары через реку, оставаться там они почему-то не хотят. Рассказчик отмечает, что в этих угрюмых местах легче верилось в дракона, нежели в могущество Торина. Гномов тоже покидает радостное настроение. Честолюбивые чаяния, переполнявшие сердца гномов, когда озерные люди распевали песни былых времен, угасли и уступили место глухому унынию. А когда они еще и увидели дым, выходящий из главных ворот, а также черных ворон, летающих вокруг как шпионы, на успех уже никто не надеялся. Вот такие вот эмоциональные качели. Как ни странно, господин Бэггинс далеко не полностью разделял удобное настроение. Как я уже отмечал в прошлый раз, приземленная бэггинсовская натура хранит его как от излишней восторженности, так и от отчаяния. И мы сейчас посмотрим, чем занимается наш хоббит, вместо того, чтобы лежать в депрессии. Но сначала давайте поговорим о тех окрестностях, где они сейчас находятся. В оригинале это названо «The Desolation of the Dragon», буквально «пустошь дракона», в разных переводах «драконово паство», «раздраконье». Сейчас гномы видят перед собой широкую долину и мрачные руины древних укреплений, башен и жилых домов. А раньше на горных склонах росла зеленая трава и стоял лес, а сама долина цвела и радовала глаз. Как отмечает Джон Рэйтклифф, одним из наиболее интересных отличий толкиновских рассказов о драконах от древних сказаний является идея о том, что драконы не просто обитают в пустынных местах, но что они делают эти места таковыми, просто живя в них. Во многих легендах, например, в Беовульфе или в истории о драконе Фафнире в Старшей Эдде, земли обитания драконов не описаны как разоренные и опустошенные ими. Толкин частично позаимствовал этот мотив у Уильяма Морриса из его перевода «Сади о Вельсингах» и из поэмы о Сигурде и падении Нибелунгов. Эта же идея в несколько более причудливой форме присутствует и в творчестве другого любимого писателя Толкина — Лорда Дансени, один из героев которого ищет дракона, который заслуживал смерти не только из-за количества девиц, которых он жестоко убил, но и потому, что от него страдал урожай. Основываясь на этом, Толкин тоже вводит идею, что драконы сами создают пустоши в тех местах, где обитают. Этот мотив можно увидеть не только в «Хоббите», но и в сказке фермера Джайлса из Хэма и в его легенде о Турине. Вернемся к нашему хоббиту. Вместо того, чтобы ужасаться возможным опасностям и тем самым дать страху парализовать себя, он делает маленькие шажки по направлению к цели. Он берет карту с лунными рунами и начинает думать над ней, как над загадкой. Кстати, интересно, почему гномы полностью о ней забывают? Вот что значит уныние. А может быть, они уже привыкли, что Бильбо в последнее время их постоянно спасает и говорит им, что делать, и они тем самым утрачивают привычку самостоятельно мыслить. И теперь именно хоббит обнаруживает ступени, которые ведут вверх к потайной двери. А когда гномы пытаются открыть ее с помощью грубой силы, он прибегает к умственному труду и отвечает на претензии гномов. Сами же говорили, что мое дело сидеть на приступочке и думать. Вот я и сижу и думаю. В решающий день он пребывал в каком-то непонятном ожидании. Может, волшебник нынче вернется, думал он. Гэндальф, конечно, не вернулся, но Бильбо был недалек от истины в своем ожидании чего-то необычного. Но еще раз отметим, он не просто ждал, а был сосредоточен на лунных рунах на карте Трора, которые, как мы уже однажды отмечали, были скорее не инструкцией, а пророчеством. И благодаря тому, что он держит эти слова в голове, он замечает нужные приметы. Вспомним, что там было написано. «Встань у серого камня, когда застучит дрозд, и последние лучи заходящего солнца в день Дурина укажут замочную скважину». Гномы отмечают, что наступает этот день, но почему-то они не вспоминают в связи с этим слова пророчества. А хоббит помнит.
И когда он слышит за спиной громкий стук, видит дрозда, раскалывающего камень улитку, его осеняет, и он зовет гномов. Поначалу кажется, что ничего не произошло. Солнце скрылось за тучи, и время упущено. Но Бильбо единственный не теряет надежду, и его ожидание вознаграждается. Из облака вырывается луч солнца и падает на гладкую каменную стену. Интересно, что даже старый дрозд чувствует важность момента, склоняет голову на бок и начинает свою трель, причем неожиданно громко, как будто он глашатай этого события. И действительно, осколок кремня отваливается и открывает небольшое отверстие в стене. И опять, гномы как будто бы ничего не помнят. Они пытаются открыть дверь грубой физической силой, и только Бильбо вспоминает о ключе, который шел с картой. Что бы они делали без своего взломщика? Ну что ж, потайная дверь наконец открыта, но теперь возникает следующая задачка. Кто-то должен пойти внутрь. И я думаю, мы понимаем, кто это будет. Автор отмечает, что, казалось, темнота зримо изливается из дыры в скале, словно тяжелое испарение ночи. Глазам гномов и хоббита предстала непроглядная тьма, которую скрывал в себе разверстый вход, уводящий в неведомые глубины. Мне кажется, что на месте Бильбо я бы почувствовал, что это как бы вход в пасть дракона, или же спуск в преисподнюю. Ты заходишь туда, но нет никакой гарантии, что выйдешь оттуда. Подождите, у меня паническая атака. Окей. Хорошо. Уже лучше. А тем временем я, Анатолий Капорцфаль, который был с вами на прямой связи из окрестностей одинокой горы, расстаюсь с вами. Надеюсь, что не навсегда, потому что мне с Бильбо предстоит разведка ситуации внутри горы. Мы узнаем, там ли дракон, как с ним разговаривать, если хочешь выжить, и, самое главное, выживу ли я. Ну и Бильбо тоже. Свои мысли, пожелания и вопросы вы можете, как обычно, прислать на адрес email info@tolkien.blog, а также в комментариях на YouTube, Spotify и в других социальных сетях. Я буду рад получить их. Подписывайтесь на каналы, ставьте лайки. Это займет всего лишь пару секунд, но будет важно для того, чтобы больше людей узнали об этом подкасте. Ваня Суле. Попутного ветра.